такое, что люди, которые не приняли присягу, они выполняют обязанности судьи, то есть непосредственно подпадают под 533, а еще кроме того, под 109 захват власти. Э, именно посадовые особы э, своими действиями подтверждают, ну, захватывают власть. То есть именно именем Украины не имея таких полномочий, выносят решения. Каждое решение, говорит, это Он Украине, а они такого, таких полномочий не имеют. Вот, вот такая вот пожалуйста, Да, только мы, мы, мы на данный момент, если вы, допустим, ну, прекрасно понимаем, что вы находитесь, как говорится, под системной, ну, системы. Мало, мне не идет распоряжение и прочее. То есть у вас э, такой же самый беспредел, как и, и везде, да, то есть э, и вы не можете самолично принять какое-то решение, потому что у вас идет э, подчиненность определенная, так, да? на данный момент самое разумное, это да, пригласить судей, освободить один зал, и минут 15 мы проведем эту лекцию, оставим их известность. и вы, как говорится, будете э, выполнить свой долг и уйдем. Да, да, мы уйдем, и все будет тихо. От пристреливания защитите хотя бы себя. Или одного вы человека от нас, меня, вот нет, пожалуйста, пусть зайдет и вызовет нет, этот самый. То, что вы прикрываете злочин, потому что мы там в известность, в голову суду, я бы себе а так как на сегодняшний день вы препятствуйте нам, пройти, да, чтобы об прекрест... этом не сказать. То мы, естественно, будем вынуждены вас в этом обвинять, чтобы вы покрываете. Поэтому, либо давайте кто-то пройдет из нас, вдвоем, мы пройдем объясним. Мы сюда ну, собеседование. Пускай даже там за вами, за стенкой стоит. Да. Мы не ну, собираемся что, с ними, а, ничего. А, Мы ей такой... расскажем, как, ну, как и много. Еще такой момент. Мы прекрасно понимаем, что вы выполняете хоть вы хозяйственную это деятельность, не и не но то, и на данный момент вы, как говорится, охраняете чью-то собственность. Даже не, не наши меня... собственные но... Да, за наши гроши охраняют сейчас... сейчас... Дело в том, что вы сейчас несете охранную функцию, мы, мы это прекрасно понимаем. И поэтому Фанды. и поддерживаем Фанды. вас, потому что это наша Фанды. собственность, Фанды. Грамотный, Фанды. Грамотный. Примите, ну, То есть Фанды. сейчас от вас Фанды. требуется Фанды. принять Фанды. разумное решение с вашей стороны и выполнить нашу просьбу, пригласить сюда судьи в какой-то зал. Минут 15 мы проведем это, это собеседование и спокойно разойдемся. Вы выполните свою обязанность, мы, как граждане, выполним свою конституционную обязанность, поставим именно перед фактом. Незаконности их существования. В дальнейшем они выводы будут делать сами. Все, все... хорошо. Скажите, ну, ваш ответ, предупредим, ваше предупредим, решение. Да, да. То вы есть вы категорически. От криминальной ответственности. Все, мы уже не поняли. Давайте быстрее, потому что да. это. Какие ваши Принай, решения? Да. Или, или, прорываться сейчас нам, что ли? Или вы, или вы отправьте Надо пару вас... человек, Надо, пожалуйста. Да, да, Мы приглашаем. Вы, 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 вы и что, и что а вы, и что, и вы, вас принять. а я понимаю, есть час. Есть приемные годы. Знаете, что мы вам скажем, ребята? Знаете, да, да, мы Значит, пришли, имейте совесть сейчас даже такое говорить. Да, пробуйте. заложит. Скажите, Значит, э, и и скажите а, нам, что она вам ответила. А, сейчас. Да сейчас, он, он, сейчас. Да он, он, не, он, не, не, заинт... кто, он стоп, не заинтересован. Подождите, он не заинтересован в этом. Ира. Сейчас, э, смотрите. Вполне э, да. оптимальный в этой ситуации сложился. Вы, вы, как месте, уже э, люди, Граждане, которые ознакомились с... Вы согласны, что есть нарушения? Я не могу вам сказать. Но вы ознакомились, да? И вот, выполняя свою обязанность, вы должны сейчас просто... Их... Мы э, попросим девочку из они... канцелярии, пусть позовут. А уже пошли, да? А пошли?